Всем привет! Меня зовут Алина и сегодня я снимаю видео обзор на мою новую куклу Monster High Клаудин Вульф из коллекции Скариш. Сначала давайте поговорим о ее коробке. Здесь герб Monster Хай, надпись Monster High, нарисована сама Клаудин, надпись Клаудин Вульф, дочка Вервольфа. Задняя часть коробки выглядит вот так. Здесь надпись Monster High. Нарисованы все из коллекции Скариш, Скелита, Клаудин, Рошель, Дженнифер и Фрэнки. А вот здесь нарисована сама Клаудин. Ну и коробки это все. Ну а теперь давайте поговорим о Клаудин и о том, что к ней прилагалось. К ней прилагалась книжка, ну, или дневник, не знаю. Там, где нарисованы Клаудин, Хоулин и Клауд. А здесь написано Клаудин Вольф. А сзади нарисована сама Клаудин в цепи. Ну, это дневник с картинками. Вот. И с надписями всякими. К ней он также прилагался маленький. Только он открывается, но там ничего не написано. Вот. Также к ней прилагалась расчетка черного цвета. И чемоданчик, как ко всем из этой коллекции. Вот он фиолетового цвета в месяцах со всякими рисунками. А ручка у него золотая. Ну а теперь давайте уже поговорим о а самокладе. Волосы у нее коричневые с фиолетовыми прядями. Сережки у нее разные. Макияж у нее светлый, губы светло-розовые, на ней идет балерон, платье, а юбка двухслойная. Также на ней едет пояс и четыре браслета, но они соединены вместе. Туплю у нее в шипах золотого цвета с каблуками. Это был видеообзор на Кладин Вульф из коллекции Скариш. С вами была Алина. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх, пишите комментарии, добавляйте мои видео в избранное пока.